Ну что, долго разглагольствовать не буду, потому что времени нет вообще ни хера, поэтому максимально вкратце. Это еще одна техническая серия. Мы приехали в гаражик для того, чтобы... Я уже говорил о том, что заднюю подвеску я поменял не просто так, а потому что были висящие звуки из подвески. И я почему-то думал, что это доносится именно сзади. Когда едешь по кочкам, такое ощущение, что как будто бы звук прилетает в задней части автомобиля. Я подумал, что там как бы и стойкам хана, и опорникам уже тоже пиздец. Поэтому задняя подвеска, не считая самой балки, была поменена вся. И все нормально. Сзади абсолютно идеально, только на лежачек стало чуть-чуть пожестче, ну только за счет того, что как бы сами типа вот аморты новые, поэтому ну понятно, то есть жопа чутка подпрыгивает. Но сейчас уже стало лучше, то есть они, видимо, размялись. Так вот, что конкретно меня бесит теперь спереди? Это брякающий звук. Видимо, не переместился наперед, он, видимо, и был спереди, просто я, видимо, не так его и слышал прекрасно. Вот, но суть в чем? Получается, я сначала думал, что это либо рулевые наконечники, либо шаровые, как мы с Даней думали. Ну, точнее, типа я думал, что это или рулевая, или шаровая, но Даня думал, что это именно рулевые наконечники. Но съездив в деревню, там, типа, покосить еще что-то, какую-то пострадать, я загнал на вот эти, на свою самодельную эстакаду, именно посмотрел, что именно шаровые замечательно себя чувствуют, пыльник не порван, она не брякает. И рулевые наконечники, у них тоже нет люфта, и пыльник целый, и как бы она сама вот по себе, вот она все замечательно, как будто с завода условно, просто что грязная и пыльная. Вот. И максимум, что на что еще можно из этого всего подумать, стойка не могла умереть так рано. В целом подвеска, она ходит больше 100 тысяч на поликах, на рапидах, она должна вообще замечательно себя чувствовать к таким пробегам. Она на маленьких пробегах не может выходить из строя, если вы прям конкретно не совсем уж долбоёбы ебашите по какой-нибудь хуевой дороге 100 км в час. Либо лежачие пролетаете на 40, знаете, те люди, которые не хотят останавливаться, просто там лежачие, они не скидывают меньше там хотя бы 20-30, они просто 40-50. 100%, ладно, не 100, 95% я уверен, что проблема именно в опорных подшипниках и самих опорах, именно передних, вот, ну, в частности, именно в самих опорах, что сверху, где чашка, сама опора немного вылазит. Это болезнь всех поликов, она вылазит там у кого на 5 мм, 8 см, у кого, блядь, 1,5 см, что палец можно запихнуть. У меня вылезло даже чуть меньше сантиметра, это, в принципе, неплохо, но я все равно думаю, что это они. В итоге, рассказываю лайфхак для всех, у кого ВАГ. Заказывайте, если не хотите тратить много денег на оригинальные запчасти, заказывайте Ленфердер, потому что это максимальная копия оригинала. То есть, грубо говоря, точно такая же опора, передняя, оригинальная, она бы стоила примерно где-нибудь около 1000 рублей. В данном случае моя опора стоит рублей 600. Ну, там что-то вот, ну, округлим 600 рублей, короче. Это металлическо-резиновое или резинометаллическое изделие, которое делает, собственно говоря, Ленфердер для ВАГа. И если вы заказываете ВАГ, вам приходит точно такая же запчасть с таким же номером. Если вы заказываете Ленфердер, вам точно так же приходит такая же запчасть с таким же номером, просто в коробке Ленфердер, понимаете? А переплачивать двойную сумму за коробочку я, блядь, не вижу смысла. Короче, когда-то во всех магазинах, будь то там Автодок или не буду другие рекламировать, не суть важно, в любом магазине, где можно заказать автозапчасти, вы заказываете по номеру деталей. Я сейчас его протру. Ну вот видно почти. Я на камеру поближе покажу. Суть в чем? Вы пробиваете именно номер Ленфердер. Сейчас вы видите его на экране. Это номер этой же самой запчасти, просто фирмы Ленфердер. Но приходит в коробочке Ленфердер именно вот этот номер, который вы тоже сейчас видите на экране. И вот этот номер является ваговским оригинальным. То есть, грубо говоря, я сейчас заказывал по номеру запчасти Ленфердер, но мне пришла в коробочке Ленфердер точно такой же номер. Вот. То есть я вот вам при вас достал из коробочки Ленфердер. Сейчас покажу. Вот. На камере хорошо видно, что вот этот номер, вот на свет прекрасно. Это точно такой же номер, как и на ваговской запчасти. То есть если бы я заказал оригинал ВАГ, мне пришла бы точно такая же запчасть. Один в один. Просто что типа у нее вот было, здесь же написано то же самое. Это оригинальный ваговский номер. Но, когда ты заказываешь коробочку Ленфердер, приходит такая же запчасть с таким же номером, просто как будто бы это сделал Ленфердер. Второе, что больше всего меня прикалывает, я почитал много разных сайтов, всяких форумов, драйвов и прочее. Опорные подшипники, оказываются, разные. Есть такое понятие, как подшипник с буртиком, есть такое понятие, как подшипник без буртика. Я поначалу, не сильно разбираясь в вопросе, думал, что в принципе разницы никакой нет, но почитавши, что типа один ходит дольше другого или как-то лучше влияет на именно вот саму составляющую подвески, я все-таки не решил не рисковать и все-таки взять подшипник с буртиком. Но подшипник с буртиком это оригинальный ваговский, и тоже вы заказываете его по ваговскому номеру, и приходит такая же ваговская запчасть. То есть, по сути, если я заказал Ленфердер, было бы то же самое с таким же номером, просто без буртика. Поэтому подшипник лучше заказывать оригинальный, если у кого такие же проблемы. То есть опору можно брать Ленфердер и не переживать по поводу
Подшипник лучше брать буртиком именно ваговский по ваговскому номеру, который начинается с буквы R. Вот. Далее, подшипника тоже 2, логично, да. И самое, что меня больше всего убило, у меня вот этот вот здоровенный классный набор, с помощью которого можно в целом разобрать любую несложную машину, да, даже бюджетного среднего класса. Но, сука, почему, когда здесь не хватает, ну это прям выбешивает, реально. То есть, грубо говоря, здесь есть головка на 21, но она как бы круглая. То есть за нее ключом ты не схватишься, чтобы внутри что-то открутить. Соответственно, приходится покупать головку на 21, чтобы она была типа под ключ. Это вообще свечная головка, там внутри магнит, который мне нахуй не нужен, я сейчас вызову оттуда. И второй момент. Здесь в наборе нет ключа на 7. Ну, в смысле ключа, в смысле шестигранника на 7. Он есть только в исполнении либо торкс, звездочка, да, либо в исполнении самой просто головки, не ключа, как просто обычно шестигранника на 7, а головка шестигранника на 7. Но она очень толстая, и если она еще вставляется в какой-нибудь держатель по типу либо вот такого, что очень толстое, либо обычной трещотки, что тоже очень толстая. И как бы в саму головку, вот в эту, она не влезет. Поэтому пришлось покупать и головку, и шестигранник, чтобы шестигранник в эту головку влезал. Понимаете? Это вообще бред полнейший. Для того, чтобы мне что-то поменять в машине, мне нужно покупать, сука, запчасти, которых и нет в наборе. Ебануться. В принципе, конечно, здесь была головка, которая тоже вот она накидная и под ключ, но она на 18, а мне нужно 21. Volkswagen все время выебывается какими-то нестандартными ключами. И забыл сказать, я не знаю, будет смотреть это тот чувак или нет, но для того, чтобы мне поменять опоры вместе с подшипниками, мне, скорее всего, господи, пожалуйста, не надо, нужно вынимать стойку. Я постараюсь все-таки это заменить без снятия стойки, но если все равно придется, то, блядь, придется. Но, самое главное, без чего мне это в принципе не сделать, у меня нет и не было никогда стяжек для пружин. Это либо вот такой вариант, просто обратный прямой болт с креплениями, которые можно зажать за витки пружин. Либо те, которые в таком же исполнении, просто у них есть такой как бы двообразный крючок с этой и с этой стороны, что можно зацепить либо за опору пружины, либо за сами витки, как получится. Просто лишь бы вот сам вот эта штука не упирался куда-то в подкрылок или еще куда-то. Так вот, у меня этого всего нет, поэтому я через кореша, другого кореша попросил мне такие штуки достать, и чувак благополучно согласился мне их просто одолжить на день-два. Поэтому огромное ему большое спасибо за то, что он согласился мне эту хрень подогнать. Вот. Так что я передаю спасибо и человеку, который для меня их привез, и человеку, который, собственно говоря, является владельцем вот этих двух замечательных хреновин. С помощью нашей накидной головки на 21 свечной и шестигранника, который я держал с помощью просто обычной трубки, то есть вставил туда шестигранник вот так вот через головку, а этим просто держал, чтобы он не проворачивался. Мы открутили верхнюю часть опоры. Я это все намою, начищу, потому что там много песка, грязи, хрен пойми еще чего. То есть вот это я точно уже снял. Гайка и это самая верхняя часть опоры. Все, сейчас нужно еще большим ключом, по-моему, тоже на 21 открутить именно гайку, которая держит уже именно саму стойку вместе с опорой к кузову, к чашке. Откручиваем, и на стойку будет просто отпустить вниз. И все. То есть кузов поднять, доски вытащить, они сейчас именно под самой шаровой, где рычаги. И все. Стойка уйдет вниз, я могу спокойно ее вытащить. А лучше не вытаскивать, а просто сверху одеть вот эту вместе опору, чтобы не вытаскивать стойку. Я в идеале надеюсь на это. Все, продолжаем фигачить. Но я добился того, что я все-таки снял опору вместе с подшипником и куском чашки, не снимаю стойку, потому что... Не потому что мне лень, потому что типа так быстрее, а потому что я хотел снять стойку, чтобы поменять все по-человечески, но она не снимается. Вот, блядь, я ее пытался уже, я всю ее пролил ВДшкой, пытался выколотить вот именно что из поворотного кулака, вот туда вниз опустить его, а саму стойку поднять вверх. Пытался выколотить, у меня нихуя не получилось. Поэтому я не стал париться и вытащил все по отдельности. Я не знаю, будет слышно или нет. Я сейчас попробую записать на микрофон, который камеры поближе. То есть вот если мы берем вот эту часть, да, где там мои руки-то все находятся. Мы вот это все берем. Это примерно как-то все вот так вот было, да, то есть сама вот эта вот часть.
И слушаем звук. В принципе, все неплохо, но если сделать вот так... Сейчас, подождите. О, вот так можно даже. Это уже сами шарики подшипника, который вот он... Погремушка. То есть в целом более-менее... То есть вот это вот видно, что она заводская. Она ваговская, которая стоит с завода. Смотрим, какой у нее номер. 1G0 412 331C. Это Limfjorder. Смотрим, какой здесь номер. Да ладно, точно такой же. Только вот эта оригинальная ваговская, если бы я покупал, она была бы вот такой же, ну то бишь вот такой же, и с таким же ваговским номером, если мы покупаем Limfjorder, вот пожалуйста. Разница небольшая, буквально миллиметра 2-3, но как-то вот так. Сейчас запихиваем сюда подшипник новенький, где он, кстати. Ну вот, они точно такие же, то есть это уже оригинальный ваговский с буртиком, то есть они похожи. Как у меня это все получилось? У меня вот это вот все полностью разжато, вытащен болт вот тот, который держит поворотный кулак, раскручены даже 3 гайки вот те, которые держат саму шаровую опору вот здесь. Стянута пружина, и я просто опустил вот шток амортизатора, вон тот, ниже, чтобы я смог сбоку достать именно саму опору, а стойка вот она двигается у меня. Так что вот как-то так. Стойка стаба снята, все нормально. Хреново гора ключей, потому что тут такой-то ключ, тут такой-то ключ, тут вот такой-то ключ. Тут надо с этим подержать. Вот. Так-то не сложно, просто запарно. С учетом того, что я еще и снимаю половину. Так, наконец-то, спустя какое-то количество времени закончена работа с правой стороной, с пассажирской. Здесь полностью все. И вот, понимаете, вот столько набор ключей, разной всякой хуйни понадобится только для того, чтобы поменять одну опору с подшипником. И красивые руки. Но сейчас не об этом. Короче, все, стойка стабилизатора. Ой, я могу сейчас сделать вот так? Это же будет... Во, замечательно. Значит, стойка стабилизатора у нас обратно одета. Шаровая у нас обратно прикручена. Где ты? Все обратно, все прикручено. Сама... сама стойка амортизатора тоже к поворотному кулаку все обратно прикручено. Там все встало как нельзя лучше, кстати, хорошенько, прям замечательно. Я оговариваюсь, но мне насрать. Но сам факт того, что я боялся, что пружина очень криво встанет, но она встала замечательно. Прям ровно и очень хорошо. И здесь вот смотрим разницу между правой и левой стороной. Здесь я закончил, все протер, все замечательно. Расстояние между чашкой и верхней частью опоры нет. Все, то есть она полностью сюда прикручена. И все замечательно вот так вот. То есть вот этого расстояния здесь нет. Чешем на эту сторону, которая еще не сделана. И наблюдаем такую вот картину, что вот это... Даже при том, что гайка затянута, точно так же, даже возможно больше, потому что с завода, она просто не достает вот до вот этой части самой чашки. Поэтому здесь надо будет делать то же самое. Все, я это снимать не буду, я просто сниму результат и все. Значит, то, что я хотел на сегодня сделать, сделал. Обе стороны поменены. То есть у нас и с той, и с другой стороны опорные подшипники вместе с опорами поменены. Причем, если одна какая-то вот стучала, то вторая, она не стучала, но у нее вот как бы все равно подшипник издает посторонние звуки, и сама опора уже такая подуставшая. Так что мы их отправляем на покой в коробочку. Телефонное включение. Значит, вещь и суть в чем? Опять меняем стойки стабилизатора, потому что у меня поло, и она меняется там слишком часто. Значит, смотрите, это верхняя часть стойки, и она еще сохранилась в адекватном состоянии. То есть палец фиксируется, куда бы ты его ни направил, он остается в таком положении. Двигается достаточно туго. То есть он, в принципе, еще бы походил, наверное, 10-15, это было бы замечательно. Но нижний он умер вообще. И, соответственно, если его, например... Ну вот, все, стук на глаза. Значит, эту стойку мы выкидываем нахер просто. Ну, гайки я оставлю. И я заказал, короче, вот такую штуку.
Это стойка стабилизатора от российской фирмы «Нет износа». Вот, можно посмотреть. Да, насрать. Вот это номер детали NL202. Это именно конкретно на полоседан. Ну, кстати, можем сейчас сравнить длину, потому что я сначала думал, что они не подойдут. Но длина абсолютно одинаковая. Вот. Суть в чем? Такая же стойка, также сварена, но чуть похуже, потому что это российская компания. Но сама суть в том, что здесь у нас обычный шарнир с шариком и с маской, которая выбивается, и там пластиковая вот эта вот втулка, не втулка, разбивается, и дальше начинается люфтить и стучать. А здесь этот палец, он просто залит полиуретаном со всех сторон. Вот такой вот резиновый. Ну, это не резина. Или резина, Даня? Полиуретан — это резина? Или полиуретан — это что? Полимерный материал, замечательно. Вот Даня сказал очень умное слово, полимерный материал. Вот. То есть суть в том, что он очень-очень тугой. То есть мне вот этот палец даже на новой стойке физически, наверное, не сдвинуть, ну, вообще никак не получается. За счет этой упругой жесткости, наверное, будет в разы лучше. По крайней мере, люди ездят на этом годами, пишут. Сейчас будем ставить. Так, ну что, как-то вот так, наверное, будем снимать. В общем, все по классике, пишем концовочку откуда-то из машины, потому что больше некогда просто это все дело записывать. Значит, если вкратце, что у нас сейчас произошло? Стойки стабилизатора у нас заменены, к ним претензий вообще нет. Сейчас пошло около 6-7 тысяч на них, и в целом меня все устраивает. Вот. Я достаточно много езжу, поэтому реально прошло уже 6 тысяч или 7 примерно километров, поэтому вот как-то так. Пока нареканий к ним нету, хотя, наверное, если были бы какие-то другие нарекания, тоже бы к ним не было. Но так как эти заявлены, что они ходят гораздо дольше, чем любые обычные аналоги, то, соответственно, будем еще дальше смотреть за ними, как они себя поведут. Пока нареканий никаких нет. Что я могу сказать по тому, что мы делали с передней подвеской? То есть опоры хоть и вылезли, опять же, я тоже замечал, много где на форумах, вообще на драйве вообще пишут, что даже после замены проезжают какое-то количество километров, и все равно у них эта проблема остается. То есть они вылезают, но перед этим, не стучат больше. То есть, подшипник новый, сама опора хоть и вылезла, но резина это все равно имеет свойство, там она подсмялась, но в целом она ходит, и все с ней хорошо. То есть сейчас нареканий к передней подвеске, тем более уже к задней, точно нету. То есть сейчас техника опять у нас восстановлена в идеал, и мы продолжаем заниматься внешкой. А скоро еще, так как уже начинает холодать, выйдет небольшой такой полуобзорчик, полухрен пойми что по поводу резины. Потому что сегодня, я сейчас уже только приехал домой, мне надо сидеть монтировать, я уже приехал домой на новой зимней резине. Это первая моя в жизни новая зимняя резина. Не купленная где-то, Даня, поехали, купим 2 баллона за 2000. Или в Максе, да? Ну, хоть и новая, ну, нет. Хотя наврал, это вторая моя новая резина. Но там было 2 баллона из Макси, а сейчас это все 4 хорошие в круг. И на лето будем искать, соответственно, новое 16-е литье и какую-то резину на эти же диски надо будет напихнуть. Так что вот, все. Огромное вам спасибо за то, что мы вместе с вами прожили этот ролик. Несу. Огромное вам спасибо за то, что посмотрели этот видос. Огромное вам всем большой удачи. И пока. И, кстати, если вы заметили, я снимаю этот видос не со штатива. И я сижу в машине один. Знаете, почему такой плавный кадр? А потому что у меня появилось новое оборудование. Об этом в следующих видосах.